пришли в военный госпиталь, с бойцами, с героями, которые сейчас есть количество проходят лечение и реабилитацию в этом прекрасном госпитале. Здесь все абсолютно условия созданы для, для бойцов. Прекрасные условия, прекрасный коллектив, квалификация выше, и всех. Так что точно это очень хорошие руки. И что самое главное, здесь весь комплекс лечения, плюс еще реабилитация. Так что все можно на этой территории сделать. И я хочу огромное спасибо а, от моего имени, от имени а, всех граждан Украины, передать руководству госпиталя, который вот да, занимается день и ночью, огромное количество жизни спас и, и помог семьям, и помог ребятам вернуться в нормальную жизнь. Это, это прекрасное дело. А насчет ребят, они просто, ну, не знаю, я вижу и вижу дух такой по его, а не только во время войны, но еще и когда они хотят выздороветь, ну, встать на ноги быстро и, наверное, опять пойти, а, пойти воевать с агрессором. Это все дает такой, знаете, стимул очень сильный. И, и я просто горжусь, когда это каждый очень такой эмоциональный момент.